Мифы об этой части тела слышали все. А вот известно ли украинцам правда о имени? И знают ли они вообще, что это такое? Попробуем выяснить прямо сейчас. Как вы думаете, что это такое? Ой. Это грибок? Это морепродукты? Вот так могу. Не -не -не, наоборот. Нет, правильно, вот так. Да. Да. Мы ответили на ваш вопрос. Ну, видимо, по всему это орган. Орган. А какой? Жанский. Согласна. Гимен. Слышали? Гимен. Не Я вам больше даже скажу, он у вас точно был. Гиман, а саме так латиною називають дівочу плеву це складка слизової оболонки, яка прикриває вход до піхви между внутренними та зовнішніми статевими органами. Может, же догадываетесь, что я не могла к вам не подойти. Конечно, Здравствуйте. Вы на не влагалище. Я сегодня пристаю к людям с вопросами о девственной плеве. Слышали о таком? Конечно. А как вы думаете, для чего это нужно вообще? я уже просто тот период, когда я уже об этом забыла, что и как. Она разве бывает еще? А что, вы, в принципе, не приходилось по жизни встречать? Я вам тогда покажу картинку, как это выглядит. А как вы думаете, для чего она нужна? Предохранение, наверное, от духа духов. Никакие микробы, там, паразиты, там, может, купается, ничего не попадало. Биологически это нужно, потому что это барьер. Правильно, і, да. здорово размышлять. Это защита чогось дану, а до прийденого періоду значні присутні формування формі періода. До Окей, она, она процессу. До, процессу. до статевої зрілості, яка на думку медиків наступає у 18, а то й у 21 рік дівоча пліва і справді стоїть на сторожі інтимного здоров'я дівчинки. Що ж, на найпростіше запитання сяк так відповідь знайдено. Йдемо далі. Там що то ті дирочки такі чорненькі, що то вони вони так пугають. А для чого відверстя на державне плів'я, як ви думаєте? Для дітей. Отверстия, може, а воздух точно воздух привітрювало. Може бути також тоні та тверсті. Может, запломбировано. У нормі дівоча пліва має один або кілька отворів. Вони необхідні, аби виводити виділення, зокрема під час менструації. Відсутність отворів унеможливлює цей процес і потребує хірургічного втручання. Есть такой, например, миф, что если женщина-девственница, то беременность исключается. В ну, понятно, Но она не может его. забеременеть. Как она может забеременеть, если она девственница? Петинг, слышали, что такое? Может ли проскочить сперматозоид через девственную плеву или нет? Нет, наверное. Будьте осторожны, девушки. Можно. Сперматозоид проскочить туда может. Конечно. То есть при а тут же просто метро. И у меня такие женщины рожали, чтобы вы себе не сомневались. которые були уверены в тому, що у них це невозможно, тому що они девстрі. А почому дід був простите, а сексу не було. <говорит> да, э... <говорит> Світова медицина знає не один випадок так званого непорочного зачаття. Пояснюється це особливою еластичністю цього органу. Як ви думаєте, може бути взагалі такою, що вона ацує? Думаю, ні. Розривається дясно плева, когда там девушка гимнастикой занимается. верхова їзда. Забора упала одна своему своєму Говорит, я перелазила через забор і порвала. Было такое. взагалі без гімену народжується не більше одного відсотка усіх дівчат. А от пошкодити його цілком можливо, наприклад, користуючись тампонами неправильного розміру. Вот говорят о том, что лишение девственности всегда болезнь. Нет, это вы по своему опыту или подружке рассказывали. подружки рассказывали. При лишении девственной плевы всегда есть, например, кровянистые выделения. Может быть, ты крова, а может нет. Существует еще один миф, что если женщина, ну, скажем так, морально устойчива что она должна хранить целомудрие до брака. Ну, это да. А Кому будет, должна. будет обидно, если я сына плевы-то на самом деле и не, и было, не да? было, да? Если посмотреть в менталитет, когда мы росли в свое время, это считалось как бы для мужчины суперприз, джекпот. Теперь... Наверное, менталитеты меняются и действительно... Теперь, я думаю, не каждый ответит вообще, что это такое. Ну Відсоток тих, хто береже цноту до весілля у світі стрімко падає. Втім, відновити її на сьогодні цілком можливо за допомогою гіменопластики, процедури, під час якої до піхви вшивають шматочок слизової тканини. Що ж, вже вкотре переконуємось про власне тіло, особливо про інтимні його частини, українці мало що знають. Говорити соромляться, та й за потрібне це не вважають. А что знают про власне тело и здоровье жители села? Схоже, Людмиле доведется на певний час забыть про свои вишукані туфли. Я в селе Тернопольской области. Серьезное отношение к своему здоровью должно прививаться с детства. Именно поэтому первым делом я отправилась в местную школу. Здравствуйте. О, вас? Вот мы и до вас добрались наконец. Вы знаете, что наш проект медицинский? Так. Первое, что нас интересует, образование медицинское, научить детей научить всех жителей Украины следить за своим здоровьем. Поэтому я бы хотела обратиться к вам с просьбой. Могли бы мы в вашей школе провести урок? <свистит> так, связанный с... урок мы планируем провести по половому воспитанию. <свистит> Есть у вас такой предмет в школе? Нет, на жаль, не Єсли можна їх в актовому залі, можна в спортзалі, щоб ми могли пообщатися з ними в такій неформальній обстановці. Напевно, що спортивна зала для вас більше підійде. Старшокласники бадьоро крокують до спортивної зали. Проте зовсім не здогадуються, що саме зараз відбуватиметься. Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте. Меня зовут Людмила Шупенюк. Я врач акушер-гинеколог. Мы будем говорить о половом воспитании. Давайте для начала вы мне скажете, сколько вам лет. 15. 15. Старшие есть. 16, 17 есть. -то? Есть. То есть уже, в принципе, вы совершенно, как вы считаете, взрослые люди. Да? Я предлагаю поиграть в игру вы все обратили внимание, что вот сзади вас есть два плаката. Так и не. Я сейчас вам буду читать утверждения, с которыми, если вы согласны, то становитесь под табличку «Так». Если вы не согласны, то становитесь под табличку «Не». Готовы? Так. Утверждение первое. Мои родители говорили со мной об интимных отношениях. Так, начинается передвижение. С вами родители разговаривали на эту тему. А с вами? Нет. А кто же с вами говорит на эту тему? Те, которые все знают, вы между собой общаетесь. Психологи радять починати статеве виховання дитини з 4-5 років. Це допомагає сформувати повноцінну особистість, позбавляє невпевненості, запобігає небажаним наслідкам у формуванні статевих відносин, допомагає уникнути проблем у налагодженні стосунків з протилежною статтю. Світовим лідером зі статевого виховання є Нідерланди. Тут дітей починають готувати до дорослого життя з 4-5 років саме батьки. Завдяки цьому, за статистикою, тут найменший показник абортів серед дівчат віком від 14 до 18 років. Це приблизно 38 абортів на рік. У сполучених штатах середній показник. 1050 абортів на рік, в той час як Україна за кількістю абортів посідає першу позицію в світі з приблизно 3,5 тисячами абортів на рік. Утвердження второе. я знаю, що такое контрацепція. Так, так. Все-таки самообразування є в этом селе. Дивна ситуація. З більшістю присутніх батьки не говорять про статеве дозрівання. Але абсолютно всі старшокласники знають, що таке контрацепція. Цікаво, що саме їм відомо. Що таке контрацепція? <свистов> <свистов> Замечательно. А еще от чего? <свистов> Абсолютно правильно. От заболеваний, которые могут передаваться половым путем. Утверждение следующее. Я считаю, что предохраняться нужно всегда. Все считают, что предохраняться нужно всегда? Так. А в каких случаях не нужно предохраняться? Когда дружине. Человек, дружина. То есть от беременности предохраняться замужем не нужно? Не. Нужно не, рожать. Не. Так? Да. Следующее утверждение. Я считаю, что сексом можно заниматься без презерватива. Странно, что я не вижу тут тех двоих девочек, которые не собираются предохраняться вообще. То есть вы считаете, что сексом нужно заниматься с презервативом, но при этом не нужно предохраняться. Сдается, не так уже и для чего самый потребен презерватив. Я считаю, что беременеть до 18 нормально. Вагітність до 18 років це загроза для здоров'я матері і дитини, може призвести до слабкості родової діяльності, розриву шийки матки та піхви, травмування, родових шляхів, невідповідності розмірів голівки плоду та тазу матері. Фізіологічно ідеальний період для вагітності з 21 до 28 років. Саме у ці роки організм жінки максимально готовий до виношування і народження дитини. То есть я так понимаю, что и никто из вас не готов беременеть до 18 лет. Я считаю неправильным вступать в интимные отношения до брака. То есть многие из вас, в общем-то, на сегодняшний день считают, что до замужества можно иметь интимные отношения. У сучасному суспільстві статеве життя до заміжжя є цілком прийнятним. І, як стверджують сексологи, після первого статевого контакту стосунки между парой могут кардинально змінюватися. Но я вам хочу сказать, что чтобы иметь эти отношения, нужно очень правильно предохраняться. Я уверен, уверена, что у меня нет болезней, передающихся половым путем. Так-так-так. Тобто ви не впевнені, що у вас немає таких заболівань. Якщо у вас не було статевого контакту, не можна бути впевненим, що у вас немає венеричних хвороб. Адже існують інші шляхи передачі. Зокрема, заразитися папіломавірусом, можливо при тісному побутовому контакті. А трихомонада вагінальна тривалий час зберігається у вологому середовищі, мокрих рушниках, гладкій поверхні санвузлів. Тому так важливо дотримуватися правил особистої гігієни. І останній вопрос я живу паловою жис. Що То, навіть якщо це правда, заявит об этом здесь. Звісно, діти просто соромляться. Реальна статистика по Україні зовсім інша. Згідно з нею, близько 60% підлітків у 15-17 років вже живуть статевим життям. Що це за предмет? Всі знають. Мальчики не отворачувайтесь, не відворюйтесь. Що це за предмет. Правильно. У меня кое-что есть. Поможете мне занести стол? Давайте. Вот здесь. Кто из вас готов показать, как правильно одевать презерватив? Судячи з реакції охочих небагато. Це через незнання чи через звичайну сором'язливість? давайте мы вас попросим. Вас как зовут? Назар. Назар. Прошу. Выходь до мене, Назар, ты сегодня герой. Давай сперва расскажешь, на что нужно обратить внимание, когда ты взял в руки презерватив. Чего он не проколет. Правильно, еще. Сама эта верхняя не подарна. Правильно. А еще что вот этот срок годности? Как ты будешь его открывать? <свист> Если так, то хорошо. А некоторые он тебе подсказывает зубами. Ну открывай. Открывай. Так, дальше что ты будешь делать? Не, подожди, вот я сперва уже даже обрадовалась. Ты так правильно взял, вот так правильно взял, а теперь неправильно одеваешь. Ага. Кто-то готов исправить ошибку Назара? Вас как зовут? Рысына. Покажите нам, как правильно одевать презерватив. Так. Мальчики, смотрите и учитесь. Может, Кристина покажет, как это делать правильно. Так. Вот в чем была ошибка Назара? Как ты думаешь, для чего вот здесь вот эта пымпочка? За нее ты держишь, а потом одеваешь. Ну, давай, продолжай. Мне бы очень хотелось, чтобы вы все-таки вот из нашей сегодняшней встречи запомнили, как правильно пользоваться презервативом. Мне очень приятно, что, в общем-то, вы общаетесь, по крайней мере, между собой на эти темы. Мне очень грустно осознавать то, что очень немногие родители вот, говорят открыто на эти темы со своими детьми. Мне очень приятно было общаться с вами. Вы знаете практически столько же, сколько и знают школьники в столице. И я очень хочу, чтобы вы были здоровы и счастливы. Правильная контрацепция, правильный подход к этому вам в этом поможет. Спасибо вам.